Сорока запросто к орлу домой ходила. Что уж само собой довольно странно было. Хотя не нам судить о том, как жить орлам, с кем дружбу им водить. Но в данном случае сорока та была подругой юности, сестры жены орла. Орел, что в облаках над прочими парил, и в силу этого от жизни оторвался, по прихоти жены с сорокой общался. Ей лично лапку жал и с нею говорил. Сорока верещит, сорока в курсе дел. Тот селил себе гнездо, а этот улетел. Орел в два уха слушает сороку, а у нее любое лыко в строку. Я слышала на днях, как соловей поет. Подумать только, с кем концерты он дает. Как ночью на пруду заквакают лягушки, он начинает вторить им сапушки. Но скворец, ах, это ли певец? Сказать по совести он только то и знает, что каждую весну скворечники меняют. Что скажешь про дрозда? Признаюсь, не тая, как осень, так глядит в заморские края. Сорока верещит без всякого сомнения. Орел о птицах формирует мнение. Иной, что мнит себя на должности орла, таких наушниц держит под крылом.